сегодня. Ну что, доброе утро, хочется сказать, господа, как это сейчас модно, все у нас господа. Ветер у нас стоит сумасшедший. Наверное, из-за ветра ничего не слышно. Ой. В общем, но тем не менее, доброе утро. Хорошее, даже солнышко где-то проглядывает, но ветрено. Я ждал тебя миллионы лет. Я ждал тебя